Всем привет! Это гайд по андервольтингу 13-го поколения Intel с индексом K. На примере i7-13700K, то есть что-то промежуточное между 13600 и 13900 в плане температуры потребления. И также обход Undervolting Protection на платах Asus. Вот моя система, можете посмотреть. Давайте посмотрим, что в Cinebench. Вот это результат без записи. 28 400 баллов. Нормальный результат это 30-31 тысяча баллов на хорошей водянке. У меня воздушное охлаждение, стоит 30-40 евро примерно. Ну и вот такой вот результат. На 5-7% где-то меньше. Хотелось бы, конечно, его увеличить. Итак, давайте запустим мониторинг HV-Info. 5,3 Default частота P ядер, 4,2 E ядра. Напряжение в стоке какое-то бешеное. Не знаю, почему такое. Может быть, Asus чудит. Итак, нас интересует потребление и температура. Поехали. Cinebench, запускаем. Сразу видим взлет потребления. 230 Вт. 100 градусов. Температурный лимит упирается проц. Частоты падают. Напряжение тоже падает под нагрузкой. И вот в районе 200 Вт оно крутит. Естественно, при таких значениях результат не будет сильно высоким. 26 тысяч баллов. Вот где-то вот 2000 баллов, даже больше, отняла запись. Но без записи 28 400, 28 500 где-то. С водянкой у вас будет 250-300 Вт потребления примерно. Так что не справляется воздушный охлад. Итак, если вы зайдете в Intel Extreme Tuning Utility, то офсет по ядру у вас будет недоступен. Вот с такой вот ремарочкой. Чтобы еще узнать, что это точно включено, можете зайти в HV-Info, посмотреть вот в этом разделе и ищите вот этот раздел. Здесь вот Dynamical Overclocking Underload Protection. Оно включено, значит, у вас не будет никакого андервольтинга ни из-под винды, ни из-под BIOS. То есть ничего вы не сможете сделать толкового из перца, пока у вас это включено. В играх проц греется где-то до 60-70 градусов, тоже не очень приятно. Кулер не так не слышен, как хотелось бы. Ну что, чтобы вот это вот исправить, айда в BIOS. Итак, вот мы в BIOS. Давайте сразу идем в раздел iTweaker. И нас интересует Tweakers Paradise. Здесь вам надо поменять микрокод на вот этот. После этого возвращайтесь назад. И у вас будет доступен офсет на вот эти вот вольтажи. До свеча микрокода у вас был бы только manual, который не работает. Но пока не будем трогать, будем пока что из-под винды все делать. И заодно можно поставить Power Limit на процессор, чтобы сильно много не жрал и не насиловал охлад. В моем случае это 190 Вт можно поставить. Как вы видели, это был примерно предел для него. Сильно не занижайте Power Limit относительно стока, а именно 250 Вт. В районе 200 Вт будет нормально. С топовым воздушным охладом 200-220 Вт вполне себе хватит, чтобы выдавать максимальную производительность. Итак, теперь возвращаемся в винду. Итак, вот мы в винде. Сейчас мы будем пользоваться программкой Throttle Stop. Эта программа позволяет делать андервольтинг из-под винды. Делаем мы это для того, чтобы было попроще, побыстрее нам. Итак, заходим сюда. Нас интересует CPU Core и CPU Cache, вот эти вот офсеты.
Здесь ставим галочку, здесь ставим галочку. Помните, что Core и кэш — это связанные между собой вольтажи, поэтому если уменьшаете один, то надо уменьшать и второй. Естественно, все зависит от экземпляра к экземпляру, но при снижениях CPU кэш больше, чем на 100 милливольт, лично у меня вот 100-120 милливольт, у меня уже нестабильность, поэтому я занижаю кэш-рейтио. Это множитель кэша. В принципе, немного занизить его, ничего страшного не будет, потому что на производительность он почти не влияет. По крайней мере, в большинстве задач. Вы можете проверить, влияет это на ваших задачах или нет. В данном случае я поставлю, допустим, 45 вместо 48. А, И вот у меня такие настройки. Естественно, у вас могут быть совершенно другие. И вот так. И при таких настройках, собственно, какие у меня результаты? Вот это без записи. Сейчас посмотрим, сколько с записью. Напоминаю, что у нас стоит Power лимит 190 Вт. Теперь напряжение запрашиваемое далеко не такое большое, как было. Вот они офсеты. И вот мы запускаем Cinebench. 190 Вт. Упираемся теперь в Power лимит. Теперь у нас нет температурного лимита. Процессор загревается где-то до 90 градусов. При более длительных тестах там температура уже чуть побольше, но к сотке не подбирается. Вот наши частоты, почти не сбрасываются. И результат 27 800 баллов — это при записи. Собственно, вот так это делается. Но не спешите радоваться, если у вас прошло один этап Cinebench, то это еще ничего не значит. Во-первых, желательно тестить минут 10. При 10 минутах у меня 29 800 баллов было. Последний раз, когда тестил. И не забывайте о стресс-тестах. Допустим, Prime 95 — замечательный вариант для того, чтобы протестить стабильность вашего разгона, вернее, андервольта. Small FFT выбирайте на все ядра, не выключайте AVX и тестите. Можете, кстати, и отключить AVX дополнительно, чтобы протестить и с отключенным AVX. Если у вас в Prime примерно час держит без ошибок, то значит, скорее всего, у вас все стабильно. Если вы не хотите тестить час, то можете тестить там минут 15, но при этом а, делать менее агрессивные настройки андервольта. Ну, то есть, допустим, протестили вот такое, и потом офсет немножко снизили. Если Prime проходит, то можете уже тестить другие вещи. То есть можно и длинный Cinebench запустить, Linux и прочее, что хотите. Другие бенчмарки, такие как CPU-Z. Как-то так.